Вчера губернатор инициировал отмену выборов. Как вы думаете, это правильно? Неправильно. Хватит, что уже выбрали президента. Нам надо выборы. Мы переселенцы. Нам вообще, мы вообще люди бесправные. Потому что нам власть украинская запретила голосовать, нарушая наши права конституционные. Беспредел и наглость украинских властей. Выбор должен быть. Почему? Мы так к Украине относимся, все равно. Поэтому должен быть выбор. Думаю, да. И если изберет действительно народ, поменяется. Ну, к народ нужен, когда куда-то, перед выборами народ нужен. После выбора за народ забываю, что он существует. Все равно там те будут люди, которые давно назначены. У нас здесь ничего хорошего не будет, пока не наладится вот там. Оно пойду на выборы. Но если такой есть вариант об отмене, то это лучший вариант по Донецкому и Луганскому региону. Вчера губернатор инициировал отмену выборов на территории Донецкой области. Как вы думаете, это правильно? Ну, может, в какой-то мере, да. Что-то. Ну, не знаю, потому что мы еще не знаем, кого выбирать и что нам делать с этими выборами, поэтому, может быть, даже стоит отложить. Может быть, и правильно. А почему? Вы сами знаете на него ответ. Очень много людей, которые, которые... Я, например, за выборы, но за кого голосовать я не могу. Не знаю. Вы хотите идти на ближайшие выборы? Нет. А почему? Не хочу. Мы с зоны АТО. Мы сюда приехали немножко Поиском отдохнуть. Мы... Поэтому мы, мы может, мы и пошли, не можем наши сказать. голоса не будут учтены. Вот Вчера губернатор Жибрийский инициировал создание военных администраций на свободной территории и отмену выборов. Как вы думаете, это правильное решение? Сегодня? Для меня, я считаю, нет. Если война идет, какие могут быть выборы? Мы все люди, пусть и западная Украина, пусть, я говорят, и бендеры всякое, но они люди. Они там стоят, они сражаются. За что они сражаются? Они сами не знают. Мы не поймем, что это за война идет. Отменить выборы. Как вы думаете, это нужно сегодня сделать? Нет, не нужно. Не нужно. Выборы нужны местные.